Ну вот он наш Кеша. Мы видели, как он у нас кашлял раньше. Мы несколько лет ходили к врачам. Такой кашель у нас начинался каждую весну, примерно с февраля по май, вот в этот период, в разное время. Разные врачи говорили разное. Кто-то говорил, что это у нас что-то типа простуды, кто-то говорил, что это глисты. Последний из врачей сказал, что это все-таки аллергическая реакция. Правда, непонятно, на что эта реакция. Каждый раз, когда мы ходили к врачу, мы отдавали от 7 до 10 тысяч за лечение. Но после того, как нам сказали 2 года назад, что это, скорее всего, аллергия, мы решили попробовать лечение лазером. И в прошлом году мы неплохо прошли этот период. Немножко он кашлял, конечно, но мы начали лечить заранее, в конце февраля, и кашля почти не было, совсем чуть-чуть. В этом году мы немножко опоздали, и он у нас кашлял, но мы не ходили к врачу, лечили его дома самостоятельно лазером, и он пошел на поправку достаточно быстро. Но сейчас мы уже долечиваемся. Значит, как мы лечимся? Мы лечимся по схеме ДРУГ. У меня есть старая методика. Вот она в книжке. Есть здесь схема ДРУГ. Вот можно ее почетче посмотреть. Вот, значит, сегодня у нас по плану облучение точек F1, F2, F4. Ну, может быть, еще R1 затронем. При облучении R1 рекомендуется выстригать шерсть, но мы ничего не выстригаем, мы лечим так. Итак, R1 это зона на носу. Вот у нас время на аппарате стоит 1 минута, как и положено. Включаем пуск и на нос. Да, Кеша? Потерпим немножко. Тут циркальная насадка, поэтому можно не прислонять вплотную, а можно... Кеша, лежи. Кеша, давай, как мы с тобой лечим носик? Давай. Ну вот видите, сегодня у него игривое настроение. Не очень хочет лечиться. Давай, лечим нос. Давай. Вот сюда. Вот так вот, да? Ну, конечно, нужно проще лечить вдвоем, когда животное кто-то может отвлекать, или когда он спит. Вот сейчас у него немножко такой Кеша. Кеша, ты не хочешь сниматься, да? Давай. Придется повторить. Настала минутку. Итак, мы лечим нос. Подожди, Иннокентий. Подожди. Давай. Нос. Нам нужен с тобой нос. Давай. Мы будем лечить наш нос. Ты вредненький. Ты решил, что тебя надо лоб лечить? Давай вот переносицу полечим. Лежи. Вот. Вторая точка на переносице. Вот мы сейчас полечим на переносице. Подожди, Кеш. Еще минутка не прошла. Подожди, дружок. Давай. Вот. Так. Теперь у нас углы пасти. Это вот здесь. Вот так мы лечимся. Кеша. Ну, конечно, тебе нужно все тут поисследовать. Иногда он лежит спокойно, а иногда вот такая вот история происходит, что мы начинаем обтираться,
обжиматься. Да, Кеш? Так вот у нас. Молодец. Вот так спокойно лежи. И мы будем с тобой лечиться. Значит, это точка в углах пасти. Их нужно делать 2 с 2 сторон. Вот так вот мы спокойно лежим. Сейчас минутка закончится. И мы все выключим. Да, Кешечка? Еще раз нос сделаем. Так, попробуем еще раз сделать нос. Ну, вот таким вот образом. Вот как можно на расстоянии. Вот он успокоился. И лежит, лечится. Достаточно неплохо животное воспринимает. Ну, зависит только от настроения, чтобы было у него, да? Чтобы он не хотел есть, ну и так далее. Вот так мы лечимся. Кот у нас стал более активным, перестал хандрить, играет. Все, тебе надоело? Чуть-чуть осталось. Вот, молодец. Ты моя умница. Вот, и давай сделаем точку. С этой стороны у нас еще вот тут с тобой между шерстью. Зеркальная насадка, конечно, позволяет больше проводить полезного излучения через шерсть. Без насадки совсем было бы плохо. Подожди, Киш, еще немножко. Вот так. Но, конечно, в самых тяжелых запущенных случаях шерсть лучше выстригать в этих местах. В методике зоны достаточно четко показаны. Вот он даже вывернулся и сам показывает, в какую ему зону нужно воздействовать. Вот такое вот у нас лечение. Все? Ах, там с этой стороны тебя. Ты решил так, да? Ну хорошо, давай с этой стороны. Иногда бывает и так. Кот сам решает, где и куда ему надо лечиться. Такая вот у нас история. Так что рекомендую тем, у кого есть проблемы и проблемы хронического характера с животными домашними, собаки, кошки, то лазер очень хорошо помогает. Не нужно животное колоть, не нужно его вводить в депрессию каждый раз, отвозя к врачу, к ветеринару. Спокойно, вы знаете свое животное, можно приноровиться, приучить его. Собаки какие-то лакомства хорошо воспринимают. И вот так вот проводить курсы лечения. Хотя бы 5-7 дней. Такого лечения будет достаточно. Вот у нас кот на лазере уже практически уснул. Спокойно лежит, спокойно воспринимает. Ну что ж, на этом все. Будьте здоровы сами, пусть будут здоровы ваши любимцы, ваши питомцы. Всего хорошего.